Найулюбленіша пора року багатьох підійшла до завершення. Літо залишає по собі різноманітні спогади і існує лише одне, але літа, як завжди, не вистачає. Що подарувало літо 2012 лозівчанам? Чим запам'яталось? їм слово. Чим вам запам'яталось літо? Жарой. Ой, жарой. Восіння жара була. Спекою. Незабиваєма жара. Жара страшна була. А так все добре. высший класс. Был в отпуске, отдыхал отлично, мне понравилось. Мы отдыхали в Ялте, ну, экскурсии, очень красивый Ливадийский дворец, ласточкиное гнездо, очень интересно. Пляжи, экскурсии. Сплошные праздники. Счастья, удачи, во, выше крыши. Замечательно, шикарно. А в чем это заключается? В чем? Хорошо живем. Мне нравится, когда тепло, когда все цветет. Ну, в общем, я люблю солнце. В общем, мне лето очень нравится. Я родилась летом, поэтому я люблю лето. Веселые впечатления. Ездил на море, отдыхал. Хорошей погодой, тепленькое, даже очень хорошо тепленькое. Ну, как природа красивая, все зелень шла, травка. Ну, конечно, жалко, что дождей не было вовремя. Не урожай у нас на, на даче, ни деньги фруктов, ничего нет. Одна бакча в родине. Ой, бумажками, грязью заполнилась, без ничем. Только бачим, не разгинаемся. А курки, бумаги, всякие, всякие, ну, мусор. Вот лето чем и заполнилось. Мне. Даже ничем. Чего? Отпуск не провела, кроме дома. На огороде, в саду и внуки. А и на Брита ездили отдыхать. В Институт поступили. Работа, ну не она запомнилась? Ничего же не делается, дома надо только работать, тут же не дешь гроши не платят. А отпочинок? Отпочинок? Не отпочивал нигде. Лето всегда прекрасно. Овощи, фрукты, хорошее настроение. В Винограде кушаем, мабрикошки кушали, витамины, конечно. Гулял возле ставка, с ночевкой выезжали на природу ну, там, на рыбалку на ночную ходили. Весело, красиво, прикольно. Я ездил на море, отдыхалось хорошо. Мы там ездили в лунопарк. Я, я катался на колесе обозрения. Это, Это было, классно. На Развлекались на полную катушку. Настав, став... Мыряв прыгал, скакал. Гарно было. Запомнилась поездкой в Крым замечательно, увлекательно ездили машиной с мужем, с дочкой. Ездили на свадьбу, на, на веселье в Хмельницкий. Я вышла замуж этим летом, поэтому оно очень запомнилось мне отдыхом, хорошим настроением, хорошей погодой, красивым городом наконец. -то. Лето, кайфовое вообще лето, честно говорю. Море, горы, девушки и кайф. И на устанок, повідомляємо розпочалася. Осінь декому ця пора року дошкуляє, навіює смуток та хандру, а декого навпаки надихає. Проте абсолютного відчуття радості чи смутку не існує. Головне, на яких емоціях ви концентруєте свою увагу. У будь-якому випадку телерадіокомпанія Лозова протягом осені без оперативної та докладної інформації про міські події вас не залишить. На цьому крапка на все добре.